Привет, ребята! Ну что, неделю назад вернулся с замечательной экспедиции с севера. А сегодня нарисовывается очередная экспедиция, ребят, по Налиму. Нахожусь в городе Сыктывкар, ЖД вокзал. Но я никуда не еду, ребят, я встречаю Володю с Красноярска. Я уже вам говорил, что едет ко мне человек, подписчик канала, зритель. Уже 4-е сутки он в поезде, ребят, и сегодня наконец-то он прибывает. 10 сентября. По прогнозу неделя без дождей, ребята. И, в общем, с Володей мы по своим точкам поедем, поживем недельку, наверное. Порыбачим. В общем, не знаю, эмоциональная система получается не только для меня, но и для Володи, потому что он полстраны проехал, ребята, 4 суток в поезде. Как для Владивостока, грубо говоря, целая неделя. 12 часов он прибывает, 12:06. Сейчас у нас 11:19. Лариса Юрьевна за рулем, я за пультом. Короче, все, ребят, будем встречать Володю. Где-то он подъезжает. Не знаю, я немножко переживаю, потому что я как встречающий, а я как организация всей экспедиции. В общем, поглядим, что у нас получится. Ну а сегодня, естественно, сборы. Я имею в виду, забираем Володю, заправляемся, потому что едем в деревню, заправок нету. Что-то тут надо прикупить в городе. Завтра, ребята, спокойненько. Восстановление Володи, съездим в лес по грибы. Завтра будут сборы, и послезавтра уже будем выезжать. Короче, у нас есть еще время, можно попить кофе, ударить по шаурме. Шаурма, ваши руки в анаше. Как-то так. Пойдет. На перроне будьте внимательны и осторожны, не подходите близко к краю платформы. На первом пути от перрона прибывает скорый фирменный поезд номер 33 с сообщением Москва-Сыктывкар. Нумерация вагонов начинает с класса состава. На перроне будьте внимательны и осторожны, не подходите близко к краю платформы. На первом пути прибывает скорый фирменный поезд номер 33 с сообщением Москва-Сыктывкар. Нумерация вагонов начинает с класса состава. Здравствуйте. Потихоньку встали. Здравствуйте. Устали ждать, братан. Я представляю, как ты устал. Так, братцы, ну что, мы все в деревне. Привезли Володю. 4 суток, это просто ужас. Тут туда-обратно съездили 200, так я уже устал. Все, Володя сейчас располагаться будет. Протопили баньку. С дороги надо сполоснуться. Ну и вечером посидим, ребят, вот в беседке. Понятное дело, надо пообщаться. С загашника достали оленину. Ну, в Республике Коми есть такая, ребята, есть такое место, меня, правда, угощали. Вот для такого случая разморозил. По дорожке за ГСР заскочили, 30-ку нахватили, потому что, ну, у нас сейчас крайняя точка, здесь заправок нету. Вот, ну, как-то так, что. Ну, а вечером, что, познакомлю вас, ребята. Понятно, парнишка на эмоциях. Такое расстояние, я не знаю, блин. Все хорошо. Дальние красивые места, но кто-то наяривает. Ладно, братцы, давайте. Так, братцы, ну что, вот он, виновник торжества. Знакомьтесь, Володя с Красноярска. Всем привет. Сибирь, ребята, Сибирь. Ну, мне пишут, что, Андрюха, здоровье тебе, сибиряк. Мы живем на севере, а вот как раз приехала Сибирь к нам, ребята. Да.
Все, долгий путь, ребят, проделал, молодец. Вообще вот так просто поехал, спонтанно, не знаю куда, вообще полстраны проехал. Да. Короче, все, ребят, помылся в бане, отходит потихоньку. Понятное дело, я сам знаю, что такое это тряска. Я сутки ехал, у меня уже было просто силы не было. А здесь 4 суток просто Тим добирался. Все, после баньки, немножко алкоголя, естественно, конечно. У нас канал, сами знаете, ребята, взрослый. И мы сегодня с Володькой приготовим что-нибудь вкусненькое, да? Обязательно. Под вечер. А приготовим, ребята, оленинку в казанке афганском. Сейчас все порежем, благо огородики у нас тут все свое. Хорошо, очень погода классная. Восстанавливаемся, ребята. Да, контент 18+, ребята. Немножко выпиваем. Ну, не то, что выпиваем. Отходим, я вам сказал. Сегодня, ребята, будем готовить на ужин классную вещь. Все с огородов. И вот на таком чудо-штуке афганский казан. Ну, это такая современная скововарка. И вот такой кусочек, ребята, это оленина на кости. Вот чтобы с ней не заморачиваться, просто туда бахнем и достанем просто мясо, отделенное от кости. Володю сразу в наряд поставил. Ой, покрупнее выбирай сразу, мелкую не бери. Картоха своя. Получается, загрузим с луком, с помидорами, с морковкой, соль, перец, ну и кусок сливочного масла. Все. Вот такая тема получится. Ну, поперчим, посолим, естественно. Так что сейчас Володя у нас картоху почистит, а я вот тут займусь нарезкой овощей. Все очень крупно, просто крупно, прям без культурия, да божески прям. Очень крупно, просто вот так, как топором порубал, все накидал и получается очень круто. Все, погнали. Приготовим себе такой босяцкий ужин, так скажем. Все будет здорово. Погода, ребята, прям, я не знаю, прям реально, она... 3 дня сейчас были дожди, и вот Володя приехал, и у нас 20, солнце. Смотрите, как все зажелтело, уже закраснело, матушка осень. Ой, красота будет. Ну, опять же, по налиму, ребят, я еще не ездил, разведки не было, вот с Володей получается. Ну и Володя, естественно, будет ловить налима. Один раз в жизни, говорит, видел эту рыбу, не знаю. Короче, должно быть... Не пробовал, не помню. Не помню, да? Пробовал, не помню. Ну, видел один раз пацаном, еще лет 12 было, видел налима. Говорили, что налима, ну... Вот как-то так. Так что должно все получиться. Ладно, все. Сегодня у нас такой разгрузочный день. Не знаю, кому интересно, не интересно, не смотрите, конечно. Но, опять же, с чего начинается история, это должно быть на кадре, по-любому. Потому что это целая такая эпоха. Ну, я по-другому назвать не могу, потому что человек проделал такой маршрут, и все это оставить за кадром, и сразу прибыть на рыбалку не получится. Надо немножко здесь покайфовать. Чем мы этим и займемся. Все. Так, ладно, начнем. Что? Все на глаз, ребята. Не знаю, примерно 3 морковки возьмем, 3-4 луковицы. Ну, перчик у нас один вот с огорода остался. И помидорчиков там 3-4. Это все дает сок. Сами понимаете, что каждый овощ на соку. Ну, примерно вот так, ребята, прям будем борзеть. Все очень крупно. Морковка, лук. Короче, как шурпа готовится, ребята. Все крупно, все по-таежному. Видите, как отстреливает, потому что свежее. Тут мелко можно прямо вот так замутить. Короче, пацанский вариант, ребят. Кто не любит ничем заморачиваться, вот так раз-раз. И все дела. Пучочек порежем тоже крупно. Пополам. Пленочку снимем. Вот это он уже чищенный, по идее, но немножко полежал уже. Вот пленка у него уже есть. Ну, сучком можно вот так примерно. Ну и короче, все таким макаром, ребят.
Вот так вот. Так, ну что, тут у нас как раз остатки, ребята, сливочного масла. Кусок на низ и снизу делаем подушку. Подушку с лука. Вот так крупно, безобразно. Понятно, что я сейчас еще подрежу. Делаем подушку с лучка. Ой, сколько там картохи уже сделал? Ну слушай, завязывай, да, мне кажется. Хорош? Да, хорош. Помоем и тоже крупно. Туда ее. Все. Подушку с лука, ребята, сделали. Вот, примерно достаточно. Делаем подушку с морковки и погружаем, получается, прям целиком, ребят, нашу оленинку. Вот такой кусочек. Туда его раз. Вот, хорошо поместился. Сейчас нарезаем. Сейчас укладем картошкой, потом перчиком, помидорчиком, еще раз кусочек сливочного масла, немножко водички, немножко, ребят, потому что сока будет своего очень достаточно. И все, будем закрывать. Володька картошку сделал. Вот так, ребята. Раз. Все молоденькое, все свежее. Туда же. А воду прям, братан, на огород выливай, и все. Это же деревня. Что, знаешь, нравится вот рыбу чистить, понял. Ну, знаешь, там, ну, понятно, городские вот. Там вся кухня в чешуе. А здесь, знаешь, шиш-киш-киш-киш, скинул, ушел 5 минут, они тут все, порядок навели, то есть не чешуинки. Да, тоже я уже тяжко, рыбы в это, он пока чистит, они уже все там вокруг. Да. Ты там это идешь, он вынесет за ворот. Вот я всегда на газетке там чистил, и он вынесет за ограду, положил, все, приходишь, и газеты нету. Все, несли с газетой. Все полностью, ну. Я думаю, а это баг за пультом. Деревенские собаки, понятно, ребят, на фоне. Ну, деревня, что. Все, вот так, лицелисточком и помидорки, ребята. Это, кстати, очень важно. Вот помидоры дадут сок томатный и будет очень вкусно, пикантно. Помидорки свои, кстати, тоже маленькие. Ну, дело прошлое, живем на севере, но овощи, ребята, есть. Понятно, не арбузов, там таких вещей нету. Яблони, конечно, у нас есть, но яблоки такие. У людей растут очень кислые, там, на самогонку. Кабачки, тыква, свеколка, кстати, все хорошо. Вот, допустим, сейчас немножко покажу. Свеколка прям, ребят, крупная. Сейчас будем борщевые заправки делать в автоклаве. Парничок еще дорабатывает, еще свежие огурцы собираем. Картоху убрали. Картоха в этом году плоховато, очень много сгнило, потому что у нас июнь, июль были дожди. У людей прям огороды, которые по склону, смыло вообще напрочь. В общем, сейчас у нас местные будут закупать картошку. Я вам больше скажу. В нашем регионе картошку всегда на моем участке у родителей мы всегда накапали прилично. Допустим, скажу вам 60 ведер. В этом году всего 40. Всего, да? Всего. Мы тоже на 20, есть, на 20 меньше тоже, да. Да. То есть это порядка треть урожая меньше в этом году прошло. Поэтому, хотя вроде лето теплое было, вроде, ну, дожди в свое время дали знать о том, что, ну, вот, не уродилось. Кто-то садили, у нас были, люди делали посевы,
мае месяце, в июне, когда взошла картошка, у нас в нашем регионе как раз таки были сильные грозы, сильные были дожди. У людей просто дождем вымывала картошку из земли. Вот, у нас так же. То есть выходишь после дождя По склону и всё, огород. и она просто картошка где-то Да, там внизу, лежит. да. У нас тоже в этом Когда году она уже было. должна взошла и заново ее садить, то есть, естественно, урожай Ну, будет. конечно, у нас лето-то уже короткое, урожая не ребята. будет, да. Кто-то, конечно, по 3-4 урожая снимает в сезон. А у нас здесь вот как-то так. Ну, понятно, что, парнишка тоже в Сибири приехал. Ну, в принципе, климат ничем не отличается. Также и морозы, и зимы такие же суровые. Такие же всегда. Когда-то жарко, когда-то холодно. То есть не угадаешь. Все верно. У нас же как бывает в наших краях, допустим, у нас в России, у нас может стоять 2 месяца жара, а потом просто месяц дождей. И Да. он просто портит все, что выросло, но все сгнило. В земле, на кусту, неважно, оно все гниет. Так же и по рыбалке, согласись? Абсолютно. Потому что вот эта неуравновешенность, вот этого нету. Вода может подскочить сразу на метры, там все, или упасть, Сколько допустим. нужно помидор? Краши, братан, еще краши. Помидоры в этом блюде должны быть прям играть Всё. свою роль. Ну и перчика, понятное дело. Перчик. Так, ну все, что вот мы покрошили. У нас вот перчик, помидорчики. Это с дома, ребята, остатки сладкие. Еще раз масло. Туда идет кусочек сливочного. Все, обильно солим. Опять же, все на глаз примерно. Как говорится, ловил, говорит, Володя, чистил Андрюха, говорит, осолил Серега. С того и спрос. Сушеный базилик. Я тут открыл походную сумку, которую будем брать. У меня там все специи, как бы. Потому что тут возле гаража готовим. Вот так немножко, ребят, базиличка. Паприка копченая обязательно. Без паприки вообще. Стал гурманом из-за того, что супруга вот гурманит, и я вот тоже стал немножко заморачиваться. Вот так, паприки. Ну, сушеный чесночок, ребята, это прям... По идее, надо было просто цельную головку чеснока туда положить. Что-то чесночком проиграли как будто. Вот. Все. Ну, примерно вот так, ребята. Туда-сюда, туда-сюда. Сейчас пол-литра воды и все. Ну еще лаврушка, конечно, естественно, как без нее. Вот и все, ребят. Тут так грязно. Ну, будет очень вкусно. Так, водички. Хотим, чтобы на бульоне было. Ну, примерно вот так вот. Все. Хорош. Ну и крышечка, ребятки. Плотненько. Крышечка. И на плиту затягиваем. Все. На час. На час забываем. Ну да. Видел, продаются. Я всю коптилочку себе хотел такую самую простенькую купить. Когда вот с женой собирались-то ехать где-то отдыхать. Все. Ставим? Все, ставим его. По центрику ставь его. Ну и отлично. Все. Понятно, что можно и на костре, но видишь, вот эти дефекты, А да. я видел тоже где-то ролики, что по плаве все Да. вылетает, Да. и потом смысл от него кастрюля. Ну и как бы мы решили сделать на воздухе здесь. Поэтому... Всё. Короче, ребят, делаем закипание, забурлит и поддержим. Оленинка все-таки грубая, мясо красное. Соответственно, часик подождем. Наливай, братское сердце. Так, ну что, прошло у нас 1,5 часика, наверное. Выключаем нашу симфонию. Опа. И сейчас пару вилочек. Сейчас немножко бани сделаем. Нет. Сейчас даем остывать, ребят.
Будем кушать. Так, друзья, ну что у нас? Все вроде. Че боишься? Не бойтесь. Все уже давление уже упало. Впереди только самое вкусное. Ну, Патроха здесь костяру сейчас получит. Опа. Ирина, ну-ка доставай оленину. Чем? А, да? Вилками Нет, нет. большой это. Сейчас, секунду. Опа. Держи. Сейчас оленина с кости должна упасть. И все остальное. Папа, Короче. ты неправильно ложек взял. Сколько неправильно? 4. Тут, я не знаю, смысл есть, нет, она уже вся развалилась. Ну давай доставай. Конечно, развалилась. Все, а кость, вот она. Вот они косточки, ребята, видите? Раз. Вот так. Пока в чашке пини или что? Там кто-то даже любит вот эти штуки. Илюша, хочешь Вещь. тарелку положи? Рещи, да. Илюша, берем кость? Убирай. Кто-то вот даже вот это любит высасывать. Ну, оленина готова. Нет, не надо мне, хочешь? Нет. Ну давайте, Давайте. за ужин. За ужин, за встречу. Это можно за встречу. Спасибо вам большое за гостеприимство. Спасибо вам большое, что приняли. Что-то... Я- ну не выгнала, да. Ну ладно. Нет, за это очень огромное спасибо. Я, знаете, я говорю, я вот честно не буду врать, что не сначала, когда Андрей создал канал, смотрел, я вот года 4 за ним смотрю, и я думаю, блин, вот я... Приглядывался, да, приглядывался. Ага. Нет, приглядываться можно за другими, за Андреем, я именно смотрю за его все выпуски, все, от и до. За ним Ни приглядывал. разу не Ага, перемотал. можно поехать. Не Не съест. то, что не можно. Володя, Я естественно, с мечтал. подарками, конечно, для всей семьи. Почему тут сегодня и собрались? Ну, естественно. во-первых, я приехал не один, со мной 4000 километров пролетел один мужчина. Один мужчина пролетел ко мне 4000 километров. Он вам всем известен, конечно же. Зовут его... Вот так его зовут. Карлсон, Его зовут Карлсон, да. который живет У на него крыше. баночка, да, с вареничком. Вот он прилетел, он говорит, я хочу вот такой. Это моя супруга лично руками делала, это лично, это не покупное, это все Класс. дело, и обувь, и все. Работа, Это ручной делалось, работы. это ручная работа. Лариса у нас Это- тоже. Это вот такой У тебе нас Лариса прилетел. тоже делает. Вот такой. Спасибо. Еще есть вот такая вот штучка, это называется котяшки-обнимашки. Ну, котяшки-обнимашки, это не для ребенка, это для Андрея, для Ларисы. Это должно в спальне стоять, где вы вместе спите. Это должно быть именно для вас. Это вручаю лично тебе. Классно вообще. Это тоже жена делала ручной Это работой. ручная работа, все, это У ручная нас работа. Лариса ведь тоже делает куклы. Я знаю, мы знаем. Ну, всё. Потом перейдем к другому моменту. А коробочку что, Коробочку это... под Карлсона-то отдашь? Ну, нет, конечно, я ее повезу назад 4000 километров. Конечно, коробочку заберу. Коробочка это из-под чего-то, из-под... Вот туда игрушку свою Так. положи. Ну, давайте, Домой перейдем. повезёшь. Давайте к Альбине Сергеевне перейдем. Альбина Сергеевна, вот это вот вам, вот вы сами сейчас будете распаковывать и показывать, что там находится. Это лично от моей тещи и от моей мамы. Это вам собрали. Называется «Дары Сибири». Мёд. Откройте, покажите. Мёд. О, Покажите. мёд это да. «Дары Сибири». Это очень такие... Это называется травки чай. какие-то. Это чай, Ага. заваривать, который... С чаем, да. Это вот именно заваривать, это вот там Это Лариса все возможное. Там показывайте. Таежный дар. Да. Да. Это у нас Читайте, что написано там. кедровые орешки. Это что-то там, это Кедровые с медом. варенье или В что-то. сосновом сиропе. Это вот тоже вам. да. Это лично вам. Все, вот этот пакетик, это лично ваш. Кедровые орешки, да. Да. Вот. Это вот магнитики наши Красноярск. Это связано. Это вот О. моя теща лично вам передавала. Моя теща. Это символика Красноярска. Это наша Вон часовня. написано края. Проскеви, Часовня Пятницкая. пятничная, да. пятница. И еще магнитик. Это на холодильник. Просто магнитики, вот сувениры. Повесишь, мама, на холодильник. Связанные вот именно с нашим регионом. Вот сам мед. Какой-то Там еще тоже что-то с орешками. Тоже орешки, да? Это все. Орех липовый. Да. Это все от нас, это все вот
Видишь, какой. вам вкусняшка, вкусняшка, вкусняшка. Это личного. Это конфеточки, тоже натуральный Тоже шоколад. кедровая конфетка. Там их Все буквально на кедроле, короче. вот это все вот оттуда. Вот Там их оно. конфеты, их там, Такая, да, конфетка и там орешки. внутри. там их несколько штучек, но это, блин, это самый дорогой подарок. Теперь давайте такой же, Целый кедровый орех. целый. теперь такой же подарок придется Ларисе Юрьевне. Ну, так как Алена Сергеевна без обид, их чуть-чуть побольше, чем у вас по количеству А, семьи. и там баночки побольше, да? Нет, там чуть-чуть побольше, но без обид. А, Ну, и побольше мешочков, да? побольше всего, да. Поэтому простые, да, это для, что Лариса Юрьевна Я готовит. это мне очень Да, нужно. да, это что именно, Орешки, что вы да, готовите, какие-то это настоящий кедровый орех, это этого года урожая. Я соус Что? песто делаю, да. Да, что это и мы знаем, что Класс. вы готовите, поэтому Это вообще. дальше. Смотри, как Тоже накинулись. а. что-то Мед там, натуральный с сосновой шишкой. да. Там прямо шишка внутри. Там прямо Класс. шишка внутри есть. Сибирское Да, здоровье, дальше. мам. Сибирское Смотрите, вот здоровье. это чаи. Вот это вот несколько пакетиков чая, я вам просто объясню. Вот раз, два, три, четыре, пять, шесть. Но они прямо на большой заварник завариваешь. И тут написано от чего, с чем здесь, ну, для чего там, под простуду, от всего. То есть это натуральные травы, тоже вот О, нашего будь- Мой сбора. красивый заварник, да? Да, Да, лечить да. будешь, мама, меня. Да, Не это более вот- месяца. Так, это А ты передает. меньше ходи в шортах. Вот это голыми специально ногами. для Киры сладости. С кедровым орехом, это специально для ребенка. Все на кедре, короче, Да. прикинь. Так Да. а откуда приехал человек? Вот конечно. это ребенку, это исключительно ребенку сказали передать. Она уже себе, Здесь, себе ложит. здесь тоже какие-то, можешь вскрыть, я не вскрывал, здесь какие-то тоже баночки. Ну вскрой, Сибирский туесок. сделай вскрытие, ну ножик там что-то. Сибирский туесок. Держи. Нет, он так Ну, откроется. там тоже какой-то, да, там что-то тоже какие-то баночки, Какие-то, это вот, короче, чайная пьяница там, короче, там будет. там тоже О, какие-то не-не-не. Кедровое Нет. варенье. Нифига. Смотри. Иван-чай. Иван-чай. А тут еще есть Это все за здоровье, ребята. Сибирского. Таежное пролиное и сибирское варенье. Вот Эти- это прикол. Жимолость Будем- с рябиной чернослив. Жимолость? Вот это Да. вообще бодро. Мы будем Десерт. хранить. А, это будем- знаешь, делали все это, щербет. это собирали моя теща, моя мама, это собирали вот именно вот эти вот себе. Тоже конфетки? Тоже Тоже конфетки. есть. Да, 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 да. Класс. Это все делалось так вот специально. Это чисто орех, О. который надо щелкать и просто пробовать. Это на мое зубчик. детство. Да, это надо пробовать. Ну, Это это можно детство, да, мама? поесть. Я столько кушала Уже их на пощелкаете. печоре, конечно. Это чистый орех, ну, У нас же там и в шкарлупе. Петров- Я помню, Много. мам, помнишь, да, И всё, и блин? также там что-то, магнитики вам тоже. Вам О, У тоже нас класс. магнитики. Красноярска нет, да? Нет, Нет, это У красное. нас много магнитиков, где Братья вообще пошибают много. шишки, Да, навалят. Ну, хорошо. Спасибо, Перейдем дальше. Спасибо Спасибо, большое. спасибо. Да нет, я хотел просто... Спасибо семье большое. Это чисто от всей моей, от тещи, от Спасибо мамы, от маме, супруги. тёще, да. да, спасибо. Мама моя сегодня, вот я только приехал, здесь позвонил. Алене Сергеевне, огромный привет, пусть мы не знакомы, огромнейший привет. Вот прямо спасибо большое, что приютили, что вот приняли. Так, Ей переходим тоже к другой передайте. моменту. Привет, Здесь- тоже маме передай. Да, обязательно. Есть такой момент. Вы знаете, что у нас в России большинство всего это производит кто у нас? Какая страна? Китай. Ну, Ну, Китай. китайцы не все маленькие, хлюпенькие, худенькие. Поэтому искали самый-самый-самый-самый-самый Самый большой размер. большой размер. Да, сейчас все так, почему-то у меня супруга сделала так неправильно. Сейчас я это все, чтобы вы не видели. Ладно, так, разберемся вот так. Начнем вот с маленького момента. Ну вот, наверное, вот начнем с такой футболочки. Либо всякая Нужна, нужна. важна. Всякая важна. По центру, какая рыба у нас самая главная? О, за ними едем. За Налим. ним мы едем. Налим. Это одна. Это вот Давайте. так. Смотри, Кирина, какая у тебя сейчас Будешь папой на рыбалку одевать. Ну, кто у нас главный в твоей семье по рыбе? Ну, конечно, Лариса Юрьевна. А, ну да, я думал, я Самый Ну, думал, что я... ты? Рыбак в Тебе мире. думаю. Я-то думал, что думаю, да, конечно, я со стороны. Ну, это, конечно, ты же. Зачем? Третья футболка. Мы. Алина Сергеевна. Там кто написано? Эх, хвост Слушай, чешуя. я- Написано. Не поймал я ничего, да? Не Это ха-ха. лучший рыбак. да. Это хвост чешуя. Смотри, ну тебе. Я заморочился маленько. Ну, как обычно, белого, блин, куда ее одевать, а? Тебе белое-то тебе пригодится всегда дома, потому что ты занимаешься дома тоже очень многим.
И тебе досталась такая футболка. Ну понятно. Все, естественно. Дрюня один Сус. Дрюня. Класс. Еще одна имена из Красноярска. Брат, это вообще класс. Ну это я уже такие, это прям знаешь, как футболист, ё-моё. Ну и чё, чем больше футболок, тем лучше. Ой, спасибо, Красавчик, спасибо, красавчик, брат. брат. Спасибо большое. Вообще молодчага. И одел нас, и лечебными орешками нас Блин. На накормил. здоровье. Класс. Привез, Вообще. вот, вез, честно, чтобы вот прям вот привезти и привезти. Спасибо, Ну, Андрей, это тут тебе всякие мелочи твои рыбацкие. Ты Да, это понятно. всего- Завтра разбираться будем, да, Да, братан? все. Ну, у нас тоже подарочки, братан, но это я тебе буду делать в походе. Это в походе. Там серьезные подарки, плюс день рождения. Ребята, день рождения в походе. Комментарии, Ну, мне комментарии я очень вообще рад, что вам- располагаются. Да, нам очень подарки понравились. Спасибо большое. Вообще здорово, От вообще. души. Красавчик Порядки. вообще. Ну это просто Коробочку молодец. положи, Слов нету вообще. Как смог? Володя, Вести такое красавчик. расстояние, Ну, это красота, другое, это что-то вообще. объемное, и это. Да тут даже, знаешь, дело вопрос, что это из Красноярска, это я уже буду говорить, понимаешь, что у меня здесь, Самодельные игрушки. в моей Я деревне, с мамой ё-моё, забытой богом стране, блин, будет дядя. И вот почему про орешки был особый, Да. это что Владислава Юрьевна готовит, орешек нужен всегда кедровый для Да. чего-то. Да. И вот специально было вот, ну, видимо, угадали. Если угадали, то это было Конечно. классно. Конечно. это 100%. Понимаете, что Блин, за это надо выпить, братан. 100%. давай. Вон там еще Чумачече. беленький. Молодец, брат, красавчик. Вот такие подарки, ребят, на самом деле классно. полезные. Полезные, вообще очень здоровые, мама. И это надо Да, все это выпить, главное, съесть. здоровые продукты. Это Выпить. всё. Да, Туда не влезет, Это Сибирь, Кира. мама. собрано руками и сделано с руками. У нас, я вам честно скажу, вот эта компания, которая занимается... вот этим- Ребятки, доброе утро. Ну что, вот и начинается наше путешествие. Точнее, в большей степени, конечно, Володя. Я у себя на родине знаю тут каждый метр примерно, так скажем. И, соответственно, в большей степени покажу сегодня Володе наши бары, наш лес. Осенний, он очень красивый, ребят. Уже смотрите, как все зажелтело, закраснело. Пойдем сегодня за грибами. Володя вчера приехал. Видно, такой, дорога, конечно, забрала немножко. Но наша беседочка, ребята, и афганский казан все выпрямил. Сегодня аж проспали немножко. Ну как проспали? Будильника не ставили, потому что поедем, сколько поедем, свой гриб найдем. Вчера были выходные. Было, конечно, очень много людей, но будем надеяться, что мои аппендициты не подведут. Соберем чисто так на поесть. Если будет красноголовиков много, потому что пойдем, зайдем на моторе, на лодке, как раз в такой бор, где в основном красноголовики. Если будут, то заберем, продать несложно. У меня был в этом году опыт. Есть сейчас ВКонтакте всякие группы местные. Туда объявление скидываешь, номер телефона, пожалуйста. Люди приезжают, сами забирают, вот и все. Продадим, ничего страшного на бензин. Вот. Володька еще спит. Я уже что-то раскумарился, расчухался. Классно. Ну все по-настоящему, ребят, как должно быть, правильно? Мы же тут не какие-то скучные, там, больные люди. Отлично. В общем, все, ребята, встаем. Я уже позавтракал, умылся. Вот утром выходишь так. Красота, в общем. Все. Володьку сейчас будем. Потихоньку расчухаемся и вперед. Погнали. Батя ремень передал, я знаю, с ним будешь ходить. А я брюхо отъел. Ты как, братан,
Любишь кепочки у нас? Как и я. Я тут немножко прибарахлился на 8. А тебе кепочка. О, блин, вообще. И труба, братан. Вот. Баф, знаешь, Я вот это? понял, да. Я в своей пошел в Вот магазин, это пошел вот рыбачки. как раз флиски. Ага. Флиски и взял, ну думаю, вот так вот люди приезжают. Андрюх, Я вообще ношу, думаю, а что спасибо надо? огромное. Прям очень. Вообще класс, класс вообще. Так, братцы, ну что мы? Володя показал наши достопримечательности, центр, клуб, школа. А мы за грибами, да, брат? Конечно. Смотрится. Все, едем. Сам тут 2 недели не был. Вот честно, после того путешествия я неделю сейчас не приезжал и вот смотрю, ну, уровня просто нету, ребят. Смотрите, что творится. Я вот, чтобы сюда понимали, на эту пристань. На моторе доезжаю, вещи сгружаю вот с этого пристани, с этого вот трапа, так скажем. Жесть. Просто жесть. И вот у нас завтрашний подъем будет. Мы будем решать по-другому его. Фух. Да, привет, родная река. 2 недели не было здесь. Ну, сейчас прокатимся. Так, братцы, ну что, мы немножко водки убрали. Бедолашка моя стояла, скучала. Кормилица моя. Ох, прокатим сейчас. Володя, тем более на моторе не ходок, да, еще? Нет, нет, нет. Вот сейчас сегодня какие ощущения будут, ребята. Ну, сейчас немножко боязнь будет. Ну, жилеты не взяли, ребят, забыли. Вот, чтобы там не писали всякие гадости. У нас река такая переплюйка, в самом деле. Инспекции этой нету. Все, заправили полный бак. Все, отходим. Давай, родной. 2 недели не заводил с первого раза. Работает. Погреем немножко бродягу. Все, контролька бежит. Все хорошо. Пробуем.
Так, братцы, ну что, добрались мы до Борика. Еще, конечно, сейчас зайдем, тут немножко прогуляться. Что, Володь, как ощущения на моторе? Прям, да не, это не описать, это надо почувствовать. А вот боровик, братан, стоит. Белый гриб. Боровик, ребята, смотрите. Сейчас возьму, пока не доставай, потом почистим. Вот это белый, братан, боровик. Видишь, глаз какой у тебя, ты видишь, я бы прошел мимо, не увидел бы, честно, не знаю. Это вот самый такой, ну, ценный гриб. Ценный гриб, да, я знаю это. Ну. Белый боровой, ребят, прямо на тропинке. В общем, заходим. У нас сегодня задача Володю вытоптать после дороги. После 4 суток надо его немножко вытоптать. Ну, чтобы уже готов был к поездке. Вот. Соответственно, заходим. Я вон там 2 штук, братан, вижу, сразу стоят. Вот, боровики. Вижу. Видишь, ага, да? Ага, сейчас увидел, да. Вот. В общем, мы на боры заходим красноголовики, подосиновики. Ну вот у нас встречают 2 штуки, ребят, смотрите. Ну такие, да, братан, красавцы. Давай, рви. Давай, выкручивай, рви пока ведро. Грибы будем, ребят, выкручивать. Выкручивай и пятку вот эту закрывай. Вот эту закрывай, пятку. Давай сюда пока. И вон второй малыш, смотри. Ага. Это вот одного видел, второго я бы точно не увидел. этому грибу, братан, чтобы ты понимал, ну, 1,5 дня. 7 сантиметров. То есть он вчера да? еще только. Шляпка, да. Это вот боровички, ребят. Вообще просто огонь. Просто. Это я скажу всем, что это невозможно описать, это надо почувствовать, это надо самому. Ну и как бы да, потому что Володя приехал, по грибам покажу. Как, кстати, Володя, красноярские грибы вообще? Какие ты собираешь? А вот еще один стоит, смотри. Вижу. 2, 3 штучки. Вижу. Вон, видишь, братан? Вот только сегодня ночью вышел. А кто-то тут резал, смотри, видишь? Да. Вот тут кто-то резал. А, там 2 даже, кстати. 2, да, вот. 4 штуки. Давай, братан, выкручивай, пока ложи. Сейчас закрываю, да? Да, пятку закрывай. Какие у нас грибы в Красноярске? У нас, ну, люди ходят, берут маслята. А вон еще, братан, а вон еще. О, тут. Видишь? Вон еще. А вон еще, малыш. Вон еще, А вон еще 2, смотри, братан. Охренеть. Давай, братан, собирай. Я прям сниму. Снимай. Видите? Смотри, какие, братан, малыши. Они только сегодня выскочили. Блин, Офигеть. просто это. Вот это, братан, деликатес в Москве. Поверь, за порцию гриба вот этого Да. можно. А вон еще, братан, смотри. Вон. Офигеть. Ну вот, блин, у меня знаете, вот есть рыбалка, есть грибалка, да, вот сейчас грибалка, по-моему, начинается, Ну вот вы сколько прошли, братан? не знаю, 100 метров, 100 метров? 100 метров, пол-ведра грибов. Вот это боровички, ребята. Они только вот. Блин, Ну потом почистим. Сейчас. Запах, знаете, вот если бы камера перерывала запах, вы никогда бы не... А ты сейчас, мы сейчас в бору зайдем, братан, и знаешь, как будет пахнуть? Вообще Просто. Здесь такой озон капитальный. Это, ну, не передать, на самом деле, это... Так, блин, нифига, 1, 2, 3, чух-чух-чух. Так подожди, на чем мы остановились-то? Как в Красноярске насчет грибов-то? Маслята есть грусть, сухой, сырой грусть. Ага. Лисички у нас, ну, у нас как бы преобладают лисички, потому что их берут массами, ну, их прям продают, не знаю, там, хоть ведрами, хоть бочками продают. Начинают, когда первые ведут грибы, начинается ценник, конечно, они завышать. Потом, когда уже проходит неделька, когда уже все купили, кому надо, кто не собирает, кто покупает, потом этот ценник уже падает до того, что их там можно ведро купить, ну, грубо говоря, понял. сигарет. А вот, допустим, вот это боровой белый гриб. Ну, это будет стоить у нас примерно, я вам скажу, что ведро будет стоить, ну, предел на 1,5 Ну, есть, да, рублей. есть, как бы, да? Есть, да? Но его мало. Опята у нас будет, ну, есть. Опята есть, да? Опята есть. Опята, но это тоже люди, кто знает. То есть ты просто так, зайдя в лес, не найдешь, если не зная, где их брать. Ну, понятное дело, То есть да. это надо, кто занимается этим. Грибы есть всякие грибы. А так сам, ну, собираешь, ходишь
Ну, в основном, если едешь куда-то там, допустим, там на карасика порыбачить, я еду, мы остановимся в лесочке, ну выйдешь, там маслят, ведерко нарежешь. Это просто, из маслята что, пожарил, съел, все, с картошечкой. То есть заготовок никаких мы не делаем. Понятно. Таких. Кто-то делает, кто-то занимается этим. А тут это просто, блин. Ну, чтобы у нас вот так зайти в лес, и на пороге пол ведра сразу накосить, блин, ну такого, конечно, нет. Ну сейчас, возможно, братан, порежем, потому что червивые. Сейчас, это понятно так. Но мы только заходим в бор, ребят. Так что сегодня Володю вытоптаю. Ножки поправим. Ножки надо, ножки в поезде. Подустали, очень устали, да. И сегодня сборы у нас полноценные, прям масштабные. Я вот сейчас по реке пошел, я вижу, что, блин, очень печально все. Вода не поднялась, она еще упала. Еще упала, да? Фух. Как завтра будем, я не знаю. Ну, с Божьими молитвами, я надеюсь, все получится у нас. Мы будем делать ход конем. Володю забрасываю на машине, а сам буду мелики проходить. Володя будет ждать. Ничего страшного. У нас задача какая, братан? Налим? Налим. Налим. Нам надо поймать налима, надо его покушать. Да, вот это первая задача. Самое... Сами понимаете, за 4000 километров приехал человек, он приехал за эмоциями в первую очередь. Я должен показать именно вот все вот это, нашу красоту, нашу тайгу. Тайга у нас красивая. Ну, мы, в принципе, братан, в бор сейчас заходим. Все уже, ребят. Огонь. Так, ребят, ну что, мы в бор. Потихоньку затопали. Вот барок такой. Пойдем сейчас. Ну, здесь в основном красноголовики. Ну, по дороге вот нашли немножко белых. У нас сегодня понедельник. Я знаю, что местные вчера ходили. Так, вот тебе рыбак. Нож. Мне Енисей. Это от компании Русберг. Хорошие ножи. Нержавеечка. И название какое у него? Енисей. Вот это Енисей, да. Ты же с Енисея, да? Я с Енисея, да. У тебя нож рыбак 95 Х18, а у меня УС-8 японская нержавейка. Очень уважаю нержавейку, так как я рыбак, вода, постоянно грязь. Утром достал нож из ржавый, а здесь достал нож чистенький. Достань, братан. Вот он мне, он ходовой. Да, грязный, базара ноль. Да, Я потом под заточки и немножко работаю. Ножи работают, все хорошо. Ладно, чистим сейчас вот эти грибочки и вперед в бор. Погода, не знаю, что-то так, охотники стреляют. Ну, охота открыта, сезон, да, понятно. Слышал, да? Бомбят. Вот. По медведю не переживай, рядом здесь охота открыта, медведи сейчас куда-то спрятались. Пойдем, получается. Вон, это уток стреляет. Вон еще стреляет. Получается, смотри, вот по бору тропинка идет. Вот, ты держись краем тропинки 10 метров до меня. Я краем, видишь, там уже как болотина идет. Вот, сейчас стреляют. Я держу сюда 10 метров до тебя. И вот так, короче, переходы. И мы постепенно вот так, знаешь, ползем. Как змея. Жик. Не идем по прямой, а вот так раз, раз, раз. Ну и вот так с тобой разговариваем, понял, делимся эмоциями. Ты нашел, я нашел. Я говорю, Вова, я где-то вижу там сдалека у тебя там. Понимаешь, да? Все в общую кучу, никаких соревнований у нас нету. Володя первый раз будет собирать. Да. Тут у нас такие грибы. Так что погнали. Сейчас чистим, пяточки смотрим. Слушай, красавчики вообще. В общем, вот так, братан, сейчас смотрим. Видишь, вот это черви. Да? Тыкано, да. Это мы убираем. Вот, до шляпки уже нормально. Это забираем. Все понял. Вот, и не стесняйся, что так же. Нет, я смотреть буду сначала. Вот, видишь, все нормально, до шляпки. Вот, смотри, видишь, вот это тыкано, хожено. Видишь, дырочки. Это черви. Вот. Это мы забираем. Все, давай, не стесняйся. Вот этот нормально чистый. Смотри, вот этот мусор вот так можно подрезать, чтобы домой максимально чистый привезти. Да. Ну давай смотри, пробуем. Так, раз. Чистый, вот да? чистый, да, все, максимально убрал. У меня тоже чистенький. Раз, все.
сегодня тебе сделаю жульен. Это вот уже. О, это хожено вообще капитально. Режь. Еще под шляпку. Прям под шляпку вырезай. И вот смотри, бывает вот так делаешь, надрез. Смотришь. Видишь, вот тут по шляпках есть. Ага. Ну вот это можно забрать, в принципе. Все, вот как-то так. Шляпку нормально. Все нормально. Нормально забирай. Красноголовики, возможно, они будут такие червивые, как белые. Да, убирай. О, пойдет. Так, тебе ведро, брат. Да. Нож ложи вот так. Ага. Ножны не ставь. Не ставить. Ножны убирай. Ножны на убери сразу к себе. Вот так ставь. Потому что сейчас, ну, тебе ходить придется и доставать постоянно неудобно. Понятно, надо ремень, конечно. Ну, в общем, как-то так. Все, надевай. Взяли с тобой тоже. Так, в общем, ребят, у нас сбор по красноголовикам, ну, подосиновик, да? Боровой, кстати. Это не тонкая нога. Это прям толстоногий такой красавец. Вот. Это у нас боровики были на тропинке. Здесь сейчас Володе покажу, как он вообще выглядит. Ну, еще раз говорю, вчера было воскресенье, естественно, суббота. Местные здесь ходили. Прям по грибам. Потому что вчера собрали. Очень хорошо собрали. Бор небольшой. Соответственно, как-то так. Вот старики уходили, там туда никто не заезжал. Значит, не рыбаки, никто. А со стороны поселка, получается, мы на лодке зашли. На машинах, на мотиках, на велосипедах. Со стороны деревни люди заезжали. И ходили здесь. Сейчас в лодке найдем, покажем, как выглядит красавчик. Да. Чтоб он понимал. И все. И погнали. Семейка маховиков. Тоже такой интересный гриб. Не выкручивал, вот так просто режь. Сантиметра 2 по шляпку. Забираем. Грибы синеют. Потом после среза, да, забираем чистые. А вот смотри, вот такой. Да, его просто белка куснула и все. Интересно. Это маховички, братан. Ну, У нас так простонародье называют. первый раз название такое Да? слышу, да. Да. Маховик. Маховик. Вот забираем их. Но это не тот гриб, за которым пришли, так что идем дальше. Идем дальше. Так, по бору, братан, пошли. Я вот его еще отличить, этот маховик, допустим, от какой-то поганки. Ну, наверное, не смогу с первого ну, раза. черника, вон понятно, да, чернику уже знаешь. Да. Ну, тут побрали уже, видишь. Видно, что даже побрали. Кушай, кушай ягоды, брусника. Черника для зрения, братан. Кушай, кушай, прям вот реально. Я хожу, всегда кушаю. Очень много кушаю ягод. Потому что нашел пачку. Так, покушал. Ну, в принципе, вот за каким грибом, братан, мы находимся. Вот красноголовик. Смотри, доставай. Его выкручивай. А я белых нашел. Сдалека, прикинь. Крути. Вот. Вот он как выглядит, братан. Это подосиновик, красноголова. Я тебе могу поспорить даже, что ты сейчас режешь вот здесь, и он будет чистый. Пробуй. Давай пробуем. Берем, срезаем. Видишь? Угу. Почищай это все вот так, да-да-да. Вот это подосиновик. Ведерко клади. Все. Вот такие грибы. Они бывают, конечно, и разные. Но это вот свежак. Это и вот ему сегодня сутки. Ну там боровиков я увидел сдалека. Смотри, братан. Как его тут? А, Раз, два, три, четыре. Да ну, и кто-то еще резал. Смотри, старый срез. Видишь, братан? Ага. Старый срез. И вот они вымахали, боровички. пробуем. Вот так выкручивай. Угу. Раз. И что, мы их срезаем сразу? Ну, чисти, да, смотри. Они червивые, возможно. Да, видишь, смотри, как поели. Ага. По Она шляпку раз. мягкая. Да. По шляпку раз. Надрез делай. Скрывай. Открываем. Выбрасывай. Не пойдет. Не пойдет. Не пойдет.
Хожено. Хожено. Пойдет. Дома еще, конечно, переборка будет, когда будем нарезать. Ну, видишь, вот белые грибы, они хавают, а вот красноголовики чистые. Пойдет. 4 штуки опять семья стояла. Ну, кто-то тут давно уже резал. Все, эту точку закрываем. Это все пускай гниет. Грибница дальше продолжает работать. Да, да, проверяй, проверяй. Вот так себе. Выкидывай. Не надо нам. Не надо нам лишний вес таскать. Ну, вот понял, да, родной? Ну, Че как? Вот тоже нога здесь борового кто-то был. Он сгнил. Возможно, здесь вот, видишь, грибница продолжается, и, соответственно, они могут здесь расти. Вот. Я тебе показал красноголовика. Все, вперед, вперед. Да, разбегаемся. Здесь 10 метров от меня ходи. Потому что рядом ходить это, ну, бессмысленно. Сейчас глаз набьешь и пойдет масть. Ну да, да, листья. Ничего. Нормально. Ну, конечно, братки. Конечно. Да. Маховички, ребята. Ну, большеватенькие уже. Таких брать не будем. Вот еще два, братан, смотри. Они прям под лист. Видишь? Раз стоит. И вот второй. Вот доставай. А я вот третьего еще нашел. Сейчас схожу туда. Вот это красноголовичек. Ну, нам, по идее, нужно вот такие, братан. Какой нам? Смотрим? Да, конечно. Видишь, аж хрустит. Чистый. Забираем. Вот, нам, по идее, нужны вот такие. Мы с тобой на поесть берем. Да. Вот, В промышленных масштабах. да, так что как бы понятно, если заготавливать, то заготавливаешь. А, это маховик. Это маховичок крупноватый. А вот этого можно забрать, братан. Маховика этого забираем, этого оставляем. Да, так прям под шляпку режь. Все, четко, все. Ну, короче, как-то. А вот еще, братан, смотри, малыш. Вот это красноголовик. Вот попробуй изымей, видишь, и даже в упор не видишь. Я не вижу, да. Это выкручивай, да, это выкручивай. Это выкручивай. Вот это ему денек. Смотри, какой толстоногенький. Так, Красавец, да? прям Лялька. просто, да. Лялька. Делаем. О, Ну, видишь, а он чистый. Да. идеальный, да. В этом плане. Ну, И видишь, и вот прям с листом. Вот да, лист и вот шляпка. лист, и я вот не увидел бы его никогда. Вот как-то так. Братик. Видишь, это надо. Вот этого маховичка тоже можно забрать, вот этого. Того. Видишь, стоит. Ага. Прям режь его так. Ну, так, пестер. Огонь, вообще огонь. Пестер взяли, ребят, так, попугать людей, медведей. Понятное дело. Нам ведерко собрать. Если будет, то да, понятное дело, ведро продадим 500 рублей. Вопросов нету. Вот так вот, родной, как-то получается. Потихоньку, помаленьку. Да, где-то местами идешь, ну прям нету. А бывает, что в одном пятаке, знаешь, прям очень много попадается. Да, я не спорю, не спорю. Ну все, жду тебя, грибочек. Я тебе показал. Давай. Твоя очередь. Твоя... А я вот нашел еще одного, братик. Вон, иди сюда, вон, смотри, какой, братан. Вот. Прям под место, смотри, ну вот лист, вот ты хрен его вот видишь прям сдалека уже. Здесь уже натыкаться надо. Вон стоит, братан. Нормальный красноголовичек. Ну, под осиновик, соответственно. Ну что, его выкручиваем? Да, выкручивай. Раз, все, пятку спрятал. Вот так вот, да. Там опять начнут писать, что выкручиваете, рвете. Ну, огонь, просто огонь. Огнище, блин. Вот так мы убираем все.
Ну, на жареху мы с тобой уже набрали, я тебе скажу. Нам с тобой И все, и нам больше не надо. с картохой пожарить. Сегодня у нас, говорю, задача растоптать тебя. Не в том случае растоптать понятие, а твои ножки отбить. Да. Потому что пояс реально, это просто реально, это очень жестко. А вон, братан, смотри, это тоже красноголовик, смотри, но он белый. Вот он, братан, стоит. Люди пишут, что в краснокнижнике это такой же гриб, представляешь? Но он, получается, вот так выглядит, смотри. Видал, какая стихия? Вот я бы никогда не подумал, что раз есть на что ориентироваться, да, и совсем другая, Ну, я другой живу, вид. братан, понимаешь, я Ну, же в лесу да. живу, я режь еще. Огонь. Все, четко. Видишь, это вот красноголовик, братан. Ну, как подосиновик, только белый. Белый, ну вот кто бы знал. Да. Все. Ну, для тебя, братан, будет как этот. По жизни все равно. Какое-то, да? Для тебя же будет понимание. Ты уже будешь сказать, что я был. Да, ребята, я был в республике Коми за 4000 километров. Ходил по бору. И видел грибочки и такие, и такие. Это как называется? Когда, допустим, там, ну, олень черного цвета, да, и раз белый, как называется, и, ну, название что? А так, чтобы ты понимал, братан, с 1 класса в этих барах я лазил. У меня Алена Сергеевна, вот вчера ты познакомился, так мамке и понравился. Такой, говорит, разговорчивый, говорит, Сережа. Я говорю, мам, это не Сережа, Володя. Сережа, для мамы я Сережа. Ну, И пусть. вот. Так что мама мне сюда натаскивала, а потом уже с 1 класса тут уже бегать начал. Раньше медведь здесь был, пугал. Забрали потом его отсюда. Частенько видели здесь. Жила медведица здесь. Потом покажу тебе там хатки. Интересно. Интересно, да? Да, ну страшно, но интересно. А вон, братан, сдалека вижу, видишь, стоит какой красавец. Нет, не вижу. Вон в упор, смотри, смотри, какая нога там, братан, в амху. Вон. Видишь? Да. Да, вижу. Ну вот и в амху выкручиваю, там нога, братан, пятка там сумасшедшая, я тебе говорю. Забрал? Просто ладони, конь, да? Конечно. Просто конь. Ну вот, ребята, что. Ну все понятно, что, побалдеем с Вовкой, что. Погуляем. Как-то так. Ну, Сейчас вообще вообще просто, шикарно. да. И одного хватит. Да, на конечно, там- сковородку, ну. Там 2-3 штуки, братан, нам поесть с тобой вообще за пределы, тебе говорю. Приедем, почистим, пожарим, на обед себе сделаем. Опять же, в беседке посидим. И у нас сборы, продольничек свяжем, поводочки там, лодочку прибрали, заправили. Все хорошо. Завтра у нас уже все заряжено по лодке. Ну, 5-10 как бы. Можно было и на мотоцикле сюда приехать. Но мы решили именно на лодке, потому что посмотреть речку, я тут 2 недели не был. Посмотреть вообще обстановку 5-10. Ну, в общем, так гулять будем, парни. Все. Вон, братан, сдалека вижу. Вот смотри. Видишь там? Прям на тропинке стоит. Вот типа тропа такая, видишь, да? Ага. И прям стоит на тропинке. Видишь? В упор не видит. Смотри. Вот не вижу, а вижу. Теперь Видишь? вижу, да. А я сдалека, братан, А вижу. тут кто-то уже был, да? Да? Нет? Нет, Не-не-не. это кто, да? Я думал, ну давай. Иди, какой ты. Вот этот малыши, вот эти, они прям, ребята, О, хрустящие, ножка-то сочные. тоже, блин. Нога, да? Смотри какой. Да. Офигеть. Ну давайте будем. Раз. Все. Все идеально. Да, вот этот лишний мусор убираем. Это мне мама приучила так. Ну, домой меньше тащить. Раз, его кромсанул. Все. Ну здорово, все, Володь. Давай. Теперь твоя очередь. Я погнал. Рядом. Я боком рядом. Крючки, ребят, нормальные. Таких заберем. Ну, чистый.
А вот что там, как дела у тебя? Теряешься? Ты давай, главное, не потеряйся. Вон маховички, братан. Вот этих можно забрать там. А, ну да, маховики. Маленьких таких каких-то, если видишь, вот таких. Это, вот они? Это маховики, да. Вот этого можно забрать. Раз. Ну, мы маховиков с тобой набрали на жареху, нам они уже не интересны, по идее. Да. Вот это все маховики, представляете, друзья? Целое ведрище вон зарастет. Да, можно ведро набрать. Вот этот такой более симпатичный. Вот видно, что ножка хорошая. Заберем. Вот там стоят еще. Маховиков очень много вышло. Вообще много. Тоже хороший гриб, вообще вкусный, бесподобный. У нас ассорти уже. Вот этого тоже. Ну прям, ну, видите, он только-только. Ну, что его не забрать? Красавцы такого. Раз. Вот, шляпочку заберем. И все. Огонь. Огонь. Володька, давай. Ищи. Вот это подберезовики. Гриб называется. Похоже, да? Да. Как на этот. У него нога. Ну, здесь 80% это вода. Соответственно, короче, от него толку нету. А бабки их называют. Вот видишь, Слышал, вот да, это да. все вот болотистые. Вот их очень много. На бару, да, они может этот. А так вот он. Вот он. Ну, вода. Короче, в сковороде ты его не увидишь потом. Да, он там просто. И вот, допустим, это у нас хорошо ведра. А в пакете там все, каша будет сразу. Он даже что-то даже и не попахивает. Грибом. Да, что-то особо. Зашли мы тут, ребят, в аппендицит. А тут велосипед и люди. Вон он идет назад тоже. Мы уходим отсюда сразу. Понту нету. Сейчас вот ноги убивать. Пойдем дальше. У нас так сегодня. Грибалочка такая. Смотрите, братцы, что нашел. Корень, короче. Смотри, братан. Белые. Смотри. Поковыряешься? А нет, смотри-ка, ну-ка. Ага. Вот этого поснимаем, братик. Смотри, Да, я уже отшибленный и рядом. рядом уже вышел, блин. Да, вышел. Вон они. Вот они поотшиблены. резаные, да. Ох, какая нога у него. Да? Угу. Не, там в корневище что творится, это просто ужас какой-то. Какое-то логово. О, там видишь еще один сбоку. Да. Вот это закрывай пятку. Во. Ну, мне кажется, смело можешь резать, потому что они, блин, червивые. Да, рубай. Шляпку-то выкинь. Пойдет, пойдет. Пойдем поковыряемся, что, я не знаю, выковырим. Вот эти, попробуй двух, вот эти более-менее. А тут, ребята, я не знаю, смотри, тут. О, там еще один, слышишь? Я хрен знает, это вот как это назвать? Какой-то беспредел. Рука не залазит. Блядь, он. Какой-то беспредел. Так, и тот, да, еще под корнем. Здесь еще, короче, 4 штуки. Ну что, Вот. срежем? Ну попробуй, посмотри, да. Нет, так нафиг. Рубай по этому, по шляпке прям. Нет, шляпку так жик. Блин, чисто, но мох. Ладно, ставь. Таких на сушку, да, больше. Не знаю, того достанешь, не достанешь. Дерево упало, ребята, смотри, прям в корне. Тут вон чудо-юдо какое-то. Вытащил. Вот, посмотри там. Он вообще пустой прям. Прям по шапке так режь пополам. Давай-ка вот так. Не, слушай, ну видишь, они чистые, смотри, ну Чистый. мох не будем брать, вот этот зеленый. Ладно, этих даже трогать не будем. Он, вот, не знаю, можешь сфоткать, показать тут, что происходит, беспредел какой-то. Прям на рове, ребята, выскочили два. А вот, смотри. Видишь? Ага. А вот говорят люди, ты грибницу порнишь, вырываешь. Посмотрите, ребят, полметра вырвали. Грибы же растут. Песчаные, понятное дело, но возможно чистые будут. 2 штуки, красавца. Кого-то занимается. Пробуем. Смотри, огонь. Песок почисти хорошо.
более-менее. Давай там двух обрабатывай. Я сейчас пока здесь посмотрю. Вороню что-то раскричалось. Интересные находки, ребят, смотрите. Столько банок. Это, скорее всего, раньше делянки были. 95-й год. Вот так вот. Ну, в одном месте они тупо не могли валяться. Здесь вот какой-то балок стоял, что-то еще раньше, когда лес. «95-й год. Мне было 4 года. В самом углу, ребят, уже стоит, уже на выход идем. Стоит моровичок. Вот в упор не видно было, ребята. Вот Володя сейчас снял одного. А тут поганки эти стоят. Ой, смотри, он ага, такой. Да. Сейчас его прям... Лампой не должно чистый быть. Опа. Опа. Смотри, они тут... Они тут 3-4 там что-то, да. В одном. Пробуем. Вот так прям чуть-чуть снимаем. Срезаем. Чистоган лампху, да. Лампху червей нету, да. Наоборот, они, да. Здесь такой мох. Не знаю. Да. Такой прям. Прям проминается. Ну, шикарно. Ну что, с ведром мы уже взяли. Уже с ведром, да. Уже сейчас еще пойдем по ведерку косанем и нормал. Фух. Дошли, ребят. Обратно. Тут пенечки наши знаменитые. Мы тут немножко чай пьем. Солодько попьем. Взяли там пару коржей еще. Не будем. Не будем. Там 2 кружки, братан, открывай. Одна в одной. Видишь, как удобно тоже, да? Да. Вторая открывай. О. Это приоткрути, видишь, где стрелка, с оттуда и наливай, получается. Чуть-чуть, да? Да, приоткрути, еще больше. Вот, и по стрелке наливай. Ага. Или так, или так. Все, понял. Вот так. Все. Вчера армяне подбили нас немножко. Я имею в виду по коньячку. Выгоняем сегодня армянский дух, да, братан? Не, ну что-то мы... Нет, хорошо посидели. В тот момент было отличное состояние. Ну, это с дороги, это сам Бог велел, ребятки. Да. Нормально, После нет. баньки. Я ничего не говорю, что мы прям тут здесь кривые, косые, как бы, ну, плохо нам. И так вообще в целом. Алкоголь выбиваем вот так вот по лесу. Ага, рябчики. Рябчики пищат. Все по чаю и дальше. Сидишь в лесу и понимаешь, что река совсем рядом. Окажется, что там идти. А она вот лес. Да, Это, вот блин, так классно. вот. Вот так вот, да. На жареху нам точно хватит. Сейчас придем, как зажарим со сметанкой. С лучком. Пушка. У нас вчера еще там вот это осталось. Картошка. Ну, соленье. Понятно, что классика с картошкой жареной, но мы чисто грибы. Малышок, ребятки. Красавчик. Молоденький. Красноголовичек. Вон какой. Класс. Маховиков очень много. Вообще прям семьями стоят. Ну, у нас так. Солянка. Чуть-чуть этих, чуть-чуть этих. Чуть-чуть этих. Вон они прям под ногами, ребят. Видите, маховики. О, красноголовичек стоит. Нормально. Пока так заберу. Пушка. После выходных, да. Собирать неинтересно. Народу здесь было много. Свой гриб всегда найдешь.
Володя. Ну, вот здесь сюда, смотри, какой как красавец стоит. Видите, ребята, 2 штуки стоит. Раз, 2. Маленький. Сейчас не буду говорить, пускай найдет сам. Володь, смотри. Помнишь, я тебе говорил, то, что если стоит гриб, надо рядом смотреть? Да. Ну, крутанись-ка, посмотри-ка. Я-то уже вижу, а ты найдешь, нет? Ну, 5 метров вокруг. Блин, ну вот что значит? Ну, смотри, братан, я вот камеру так туда наведу. Вон стоит малыш. Вижу. Вон второй. Вот, молодец. Вот. Вот это наши вот. бандиты. Давай, тех, забирай. Этого не будем трогать. Не надо. Хотя крепкий, хороший. 2 штучки, да, вот. Прям вообще огоньковые. Вообще прям идеальные. Чтоб не... Мусор домой не берем. Да, все, красиво дело. Давай, мы тебя крутанем. Ох, тоже какой-то глубокий. Четко. Слушай, ну тут у тебя уже ведро почти. Ой. Да. Я просто несу, находишь ты. Я срезаю и беру. Не. Ну и отлично погуляли. Давай, вот ножи. Ножны. Что у нас ведерко получилось? Ведерко должно, Володька, наверное. понятно, результатом побольше, чем у меня. Да, конечно. Главное профессионализм в этом деле. Собрали мы грибочки на поесть сегодня. Погуляли. Вот такой результатик у нас. Понятно, что ноги мы не забивали. Понятное дело, что после выходных везде свои моменты есть. Ну вот, ребят, класс. Угу. Подостыл. Че, как грибалка? Отлично. Погулял? Погулял вообще вдоволь, прям давно так не гулял. Даже не вспомню, когда гулял по лесу. Походил, эмоции получил массу. Ну и не с пустым ведром вернулись. Да, поэтому... да, все. Шутя набрали. Да? Все, спасибо, лесочек, за грибочек. Поедем домой, ребят, собираться. Приготовим грибочки. Потихоньку сбора у нас сегодня. Все вещи надо перебрать. Погнали.